Колпаковая печь. Каминная печь, правильнее. Правильней сказать, скажем так. Пробная топка. О, блядь, тяга хуярит. А ни хрена не видно там. Полочка такая. Наверху макушка. Уходит во второй этаж. Сейчас с той стороны посмотрим нишу. А это ниша. О, с той стороны. Задняя стенка тоже отапливается. Во втором, в этом помещении тоже тепло. И небольшая полочка. Вот она. Просто какие-то там декор.